thank you Сьогодні в програмі радіологічне відділення Кіровоградського обласного онкодиспансеру, сектори та можливості, деструкція міжпозвонкових дисків та культура руху людини, який зв'язок є між ними, з'ясовує лікар-педіатр. Фахівець дерматолог відповідає на питання глядачів. Радіологічне відділення Кіровоградського обласного онкодиспансеру розраховано на 60 ліжок. Воно єдине в області щодо надання саме такого типу лікування і має чимало обладнання для проведення променевої терапії. Один із них це апарат контактної гаматерапії Агат ВУ. Тут лічаться в основному онкогінекологічні больни. Також проходять лікування заболівання полості рта рака прямої кишки. Аппарат полностью компьютеризирован, модернизирован, оснащен системой видеонаблюдения. До речи, дехто джерелом лікування при такому опроміненні є родон, хоча це суттєва помилка. Значит, это разные формы излучения. Если мы будем говорить об аппаратуре, это уже не родоновые какие-то пушки. Это альфа, бета, гамма излучение, которое происходит при распаде определенных веществ. И вот эти электроны, они бомбардируют, будем так говорить, опухоль, и мы получаем тогда результат. В том, что есть много достаточное количество аппаратуры различной, которая по-разному действует. Та аппаратура, которая у нас, мы, к сожалению, не можем похвастаться, что она новая. Да? Она 85 -го года, где-то 90-й год, 90 год выпуска. То есть за это время, конечно же, медицина далеко шагнула вперед. Вот если у нас лучи распространяются вот таким образом, то в современных аппаратах они сходятся, вот как мы в детстве, если вы помните, все зажигали бумажечку от солнца, да, вот так же и эти электроны, они на своем пути ничего, ничего сами не разрушают. Но и только в той точке, где необходимо, они сходятся, то есть в той точке, если мы говорим об онкологии, то, естественно, это опухолевые клетки, и там начинают свою работу. Это новые технологии, которым ну, не так мало лет, 5-10 лет они уже в мире существуют, в Украине их единичная аппаратура. Пока технологии, какие есть в наявности, работают таким чином. Пациент с заболеванием шейки матки. Лечение проводится под полным видео-аудиоконтролем, автоматическая подача источников. Источники, которые находятся в хранилище, они поступают Після нажатия нажаття програми облучення і э, этот метод брахитерапия, коли істочник непосредственно заходить в полость, яку нам треба облучити, в полость шейки матки, в полость э, прямої кишки. Продовжуємо обстеження секторів радіологічного відділення. В радіологічному відділенні три дистанційних апарати: один рокус і два агата Р. Аппараты работают в статическом ротационном режиме, лечатся больные практически всех локализаций, больные поступают после компьютерного планирования, после расчета совместно врача и инженера-радиолога, и проводится лечение не только стационарных наших больных, но и амбулаторных больных. В середньому за рік у радіологічному відділенні проходить лікування півтори сотні хворих, як підготовчий етап перед операцією чи самостійним курсом, або ж в комбінованому їх варіанті. Київський лікар-педіатр і остеопат з солідним стажем Олександр Малий вже брав участь у нашій програмі. Продовжуємо знайомити вас з цікавими фрагментами його ексклюзивного інтерв'ю на тему рух це життя. Що відбувається при двіженні? Ну, в частности, проблема, которая у всех актуальная, это межпозвонковые грыжи. Нужно понять, что деструкция диска межпозвонкового, ее причины, опять гиподинамия. Это позвоночник не получает достаточного движения. Еще наши предки сто лет назад, они намного больше двигались. Да и 100 лет назад, 30 лет назад это была совершенно другая культура движения. И организм должен двигаться. Что происходит при обездвижении? Межпозвонковый диск, он не имеет кровоснабжения. Он получает питание диффузно за счет того, как двигаются и какое кровоснабжение. У окружающих его мышц. А это в основном мелкие тонические мышцы, которые поддерживают тонус позвоночного столба. Если движения нету, этот диск, ну я говорю простым языком понятным, он ну, высыхает. Затем возникают, ну, грубо будем говорить, я модельно говорю, потому что любой. Э -э вертебролог он скажет что а вот так вот так можно диссертацию по этому поводу писать возникают вот как микротрещинки вот он уже скомпрометирован он как высохшее дерево да или долго не поливающееся дерево если дать движение это все равно что полить это дерево и оно оживет если не поливать деструкция этого диска затем трещина и достаточно какой-то незначительной нагрузки, спазм около позвоночных мышц и протрузия сначала диска, а затем грыжа межпозвонкового диска. И когда меня раньше спрашивали, а лечите ли вы грыжи, я отвечал, как по классике нас учили, нет, грыжа не лечится, грыжа только оперативно. Сейчас я могу сказать, грыжа лечится. И это открытие моих пациентов, которых я очень люблю и очень уважаю, которые сделали этот результат упражнениями, даже без посторонней помощи. Потому что, к примеру, одна консультация человеку, показывается правильное выполнение этого упражнения, а речь идет об упражнении вращения позвоночника, Компьютерная томография показывает. Грыжа 11 миллиметров. Компьютерная томография сделана в Японии. Человек работает в Японии, получив задание, улетает туда. Боли в спине сильнейшие. Приходится буквально, я рассказываю конкретный случай. В буквальном смысле, эта девушка работала моделью с грыжей. Она ложилась в проходя самолета, чтобы уменьшить боль в спине. И вот там это настойчивость ее, она каждый день по часу делала вращение позвоночником. Через год повторная компьютерная томография показывает что грыжи нету. Ну, японскому обследованию можно доверять. Вот. И вот она радостно привозит мне два снимка и говорит, доктор а вот грыжу-то я вылечила. И человек, добившись такого результата, он он верит в себя. Нужно понимать, что когда человек перекладывает всю ответственность за лечение на своего доктора, согласитесь, что это не совсем правильно. Каждый человек в первую очередь сам себе доктор. И он несет ответственность за свое здоровье. Он довел свой организм до этого состояния. Просто так ничего не бывает. И задача доктора вместе найти решение. На электронную почту нашей программы найдешьло питание, что и причиной выникновения курорта як дерматичного Відповідаємо. Раньше считали, что это заболевание только у людей, которые не соблюдают правил личной гігієни, то есть в тех семьях, где присутствует антисанитария. Но в последнее время приходит очень много людей, довольно такі опрятных и у которых может быть это заболевание. И проявляется уже оно не так, как мы считали, что вот классическая чесотка, высыпание – это межпальцевые промежутки кистей, область лучезапястных суставов, бедра, ягодицы, боковые поверхности живота. У женщин в области молочных желез, у мужчин на половых органах. Вот. А сейчас даже приходят больные, у которых высыпание ну, буквально пару узелков где-то в области поясницы. То есть люди чисто плотные, люди часто моются, вот. но если неправильно обработал где-то вещи, которые носил, то это заболевание может протекать длительно, даже до полугода. Вот, поэтому тут правильно при чесотке обработать все вещи. То есть мы обычно назначаем лечение больным и рекомендуем в процессе лечения провести обработку постельных принадлежностей, белья и всех вещей, все перестирать, выварить. Гарячим утюгом перегладить ті речі, которые не можуть пройти тепловую обработку, значить вивісити, якщо це літня пора вода на солнечка, зимою на мороз винести клещ, возбудитель чесотки, чесоточний клещ погибає під действием високої і низької температури. Далі в програмі чи шкідливі гормональні контрацептиви, що треба знати про їх сучасні модифікації. Консультація гематолога. що таке тромбоцитопенія і чому вона виникає. Відділення фізіотерапії дитячої міської поліклініки, чому діти сюди ходять з задоволенням, чи призводить користування гормональними контрацептивами до збільшення ваги у жінок. Сложившися стереотипи в нашій країні, вони обычно зв'язані з тим, що появившиеся в 60-х годах прошлого століття таблетки мали очень високі дози гормональних контрацептивов, примерно 40 раз было выше доза, чем сейчас. То есть одна таблетка содержала приблизительно две современные упаковки, то есть двухмесячного приема. Да, конечно, это были очень большие дозы, вызывала и пополнение женщины, огрубение голоса и волосение, и в будущем бесплодие могло дать кровотечение. Вот. На сегодняшнем этапе, конечно, современные таблетки не имеют таких побочных эффектов. Но стереотип сложился, к сожалению, и о нем очень много еще, приходится его очень долго, его еще ломать. И в интернете очень сильно он имеет влияние на нашу молодежь, где ну, все мы понимаем, что интернет это по сути мусорная корзина, в которую сбрасывается очень много негатива. И в отношении гормональных контрацептивов тоже. Но хочется сказать, что... Медицина же на месте не стоит, фармацевтическая промышленность тоже. И каждым модом создаются все более и более современные и менее влияющие на организм женщины таблетки. И еще кроме того, что обладает контрацептивным, то есть предохраняющим от беременности эффектом, так еще и дополнительными лечебными эффектами. Даже бывают такие ситуации, что девочкам, не живущим половой жизнью, мы назначаем их с лечебной целью. Вот. И в принципе, весь мир имеет уже десятилетиями опыт положительной применения. Хотелось бы сказать, вот страны Запада, они же принимают женщины в этих странах точно такие же таблетки, как и наши женщины. Ведь Украина же не создает своих контрацептивов, то есть это те же таблетки. Но почему-то так сложилось, что на Западе девушкам они почему-то не вредят, а для наших украинок неприемлемо. мы же точно такие же, как и девочки Голландии, Германии. Вот по статистике в Голландии 70% сексуально активных девушек принимают гормональные контрацептивы. Вот. И если взять, например, сравнение Италии, где только 25% принимают девушек, так у них и получается вот эта корреляционная связь вся четко прослеживается в Голландии меньше всего делают абортов девушки, больше всего в Италии. А самая высокая материнская детская смертность в Италии, самая низкая в Голландии. Самая большая продолжительность жизни женщины в Европе в Голландии, самая низкая в Италии. Вот. Мы же не сравниваем с Украиной, да? это разные экономические ситуации, разное медицинское обслуживание, но вот, при равных условиях количество абортов, количество приема контрацептивов прямо пропорционально здоровью женского населения. В целом, а в дальнейшем и будущего поколения, которое вырастет после этого. Часто кровотечі пов'язують с проблемами, викликаними гематологічними захворюваннями. Вернее, чи ні подібні твердження? Не всегда любое кровотечение или кровоточивость связана с каким-то нарушением системы кроветворения или нарушением гемостаза, то есть сворачиваемости крови. Но если такие проблемы возникли, прежде всего надо исключить патологию крови. А проблемы какие? Какая-то необусловленная длительная кровоточивость десен, необусловленные и длительные и частые носовые кровотечения. Особенно если появляются на коже, не, не ситуационные, как говорится, нет травмирующих факторов, а на коже появляются беспричинные синяки любых размеров, как пятнистые, так и мелкоточечные, какие-либо высыпания, особенно на конечностях нижних, верхних, если бывают необусловленные, вдруг появившиеся обильные месячные у женщин. Это всегда, прежде всего, необходимо пойти и сдать анализ крови на количество тромбоцитов и длительность и сворачиваемость крови. Количество тромбоцитов в норме 200 тысяч, от 200 тысяч до 400 тысяч и снижение количества менее 150 тысяч может вызывать какие-либо клинические проявления, те же самые синяки и кровоточивость кожи и слизистой, может не вызывать. Снижение количества тромбоцитов, или так называемая тромбоцитопения, может быть связано с заболеванием крови, в народе говорится, болезнь Верльгофа или идиопатическая тромбоцитопеническая пурпура. Она может иметь тоже причину, но может и не иметь причину, без причины. И второй момент, что чаще всего бывает тромбоцитопения связана с различными факторами. Это длительный прием нестероидных противовоспалительных препаратов, аспирин, ибупрофен, салицилаты и так далее. Особенно в этом плане опасен препарат аспирин, особенно без причины. А бывает, что и на одну после одной таблетки может развиться геморрагический синдром, но все препараты аспиринового ряда и нестероидные, особенно очень часто принимают, головные боли, когда у больных беспокоят частые, боли в поясницах, в костях, в суставах. Особенно люди пожилого возраста бесконтрольно и беспричинно постоянно пьют препараты, которые уменьшают эти боли, так называемые нестероиды, это ибупрофены, эндометацин и так далее. Они как раз и очень опасны в развитии Тромбоцитопени могут вызывать антибактериальные препараты. Мы встречали на многих препаратах, это и цефалоспоринного ряда, сейчас же вообще антибиотики принимаются сплошь и рядом, особенно если тяжелая какая-то инфекция или вирусные заболевания тяжелые. Конечно, без антибактериальной терапии здесь не обойтись но при назначении всех и даже не назначении приема, пускай это будет самостоятельно. Надо помнить всегда, что излишек препаратов может привести не только к положительному эффекту, а обязательно приведет и к побочным. И вообще я хочу нацелить, что любой прием препарата прежде всего нужно прочитать инструкцию, какие побочные эффекты вызывает тот или иной препарат и обязательно соблюдать эту инструкцию, как в дозировке, как в длительности приема. И если при необходимости принимать длительно препараты, такие может быть, как препараты, применяемые при заболеваниях щитовидной железы, тироксин, Мерказолил обязательно необходимо контролировать анализ крови, но ну, полностью развернутый анализ крови под счетом тромбоцитов и ретикулоцитов. Ну, болезни бывают разные, которые приводят к тромбоцитопении. Очень часто мы сейчас стали с этим сталкиваться. Э носительство вирусного гепатита С приводит к э тромбоцитопении. Вирусный гепатит В также сама вызывает тромбоцитопению. Любая вирусная инфекция обязательно, даже без лечения, если она была тяжелой степени, длительно протекала, если взять анализ крови контрольный, будет лейкопения, тромбоцитопения. Другое дело, если оно проходящее. Что необходимо делать в таких случаях? Вот, допустим, пациенту необходимо длительно принимать медикамент, без него невозможно. Просто проконтролировать анализ крови. И если вы увидели, что уже имеется тенденция к снижению показателей, необходимо посоветоваться с врачом. Можно ли временно этот препарат отменить, потому что при отмене данного препарата количество через 5-7 дней, ну, максимум 10, должно восстановиться. Если уже оно не восстанавливается, опять-таки надо советоваться с врачом. Возможно, о замене препарата, возможно, если такая возможность есть, об отмене данного того или иного препарата. Увага всем, кто працюет на присадыбных делянках або на сельских городах, за запам'ятати наступную информацию. Мы видели тяжелые случаи тромбоцитопении при использовании фастака или пестицидов, которыми на сегодняшний день обрабатывают огороды дачи. Дело в том, что может пациент не заметить, количество может быть и небольшое, но это вызовет тромбоцитопению. Сам пациент, пока не появятся у него какие-то клинические проявления, то есть синяки, геморрагии, кровоточивость, кровотечение, в никакой клиники другой не вызывается, и симптомов нет. Поэтому надо просто об этом помнить и как-то себя защищать при тех же самых травлениях колорадских жуков. Вот. Одевать соответствующие маски, надевать соответствующую одежду, которая обезопасит. Потому что мы встречали случаи, когда это травление попадало на кожу, в дыхание паров. И это бы вызвало очень тяжелую тромбоцитопению с выраженными клиническими проявлениями. Количество тромбоцитов, само снижение может не вызывать никакие клинические признаки. Но критическая цифра, которая будет меньше 30, в основе и, как правило, вызывает клинические проявления. То есть различные виды кровоточивости на коже и слизистых. Но если появление на коже, это опасно, но не трагично. Если же появление кровотечений, особенно желудочного кишечного тракта, почечное кровотечение, маточное кровотечение, ну и тромбоцитопения тяжелой степени – это всегда риск даже для жизни. Відділення фізіотерапії у дитячій полікліниці нородин це територія завжди заповнена відвідувачами. Власне, це і не дивно, адже саме різноманітні курси саме такого лікування профільні лікарі вважають справою надзвичайно важливою і навіть необхідною. Фізпроцедури – це є самим можна сказати, сранітельно дішовим доступним і по ефективності не поступаючим другим лікарським засобам. Детки сюда приходять з удовольствием. Наші методи безболезненні. Е, вони медсестри всегда им улыбаются. В чём ж конкретно є позитивний вплив фізпроцедур на здоров'я дітей? Педиатри к нам в основному, е, присилають деток з захворюванням верхніх дихальних шляхів. При различных вирусных инфекциях, при лоры, к нам присылают сатитами, с гайморитами, тубус-кварц, лазеротерапию, которые воздействуя на слизистую оболочку, могут предотвратить развитие вируса, микробов, снять воспалительный процесс, помочь сформировать иммунную систему местную. Мы можем воздействовать на рефлексогенные зоны, воздействуя, допустим, на тем же кварцем общим, на стопы, на пяточки или на, применяя азокеритовые аппликации на стопы, мы называем сапожки. Мы можем Предотвратить развитие дальнейшего воспалительного процесу в бронхах, в легких. До речі, парк техніки у дитячій фізіотерапії за останні десятиріччя помітно оновився. У нас є інгалятори прекрасний з різними видами інгаляції. Зараз у нас новий, що появився інгалятор, небулайзер. Це один із нових видів інгаляцій, який при в кожному інгаляторі имеется камера, которая превращает вот это лекарственное вещество в мелкодисперсную смесь. И таким образом легко и быстро поступает лекарственное вещество в верхние и нижние дыхательные пути. Ребенок хорошо откашливается, слизистая, не сохнет, реснички нормально работают. Тож, молодим матусям мают знать весь медичный арсенал популярных ПИС-процедур. Кабинет светолечения, магнитотерапии, теплолечение, где применяются закеритовые аппликации на грудную клеточку, на носовые пазухи, при различных заболеваниях неврологических, перед применением массажа получаем закеритовые аппликации. Имеется большой кабинет электролечения, где мы применяем как гальванизацию, электрофорез, амплипульсы, ДДТ-терапию. Применяем электрофорезы при различных заболеваниях. Этот метод тоже очень удобен тем, что он улучшает трофику тканей, и мы можем методом электрофореза ввести лекарственное вещество ребенку безболезненно, где возникает депо в мышечной ткани и на протяжении определенного времени постепенно поступает в кровь. Имеется кабинет дарсонвализации, ультратонотерапию. -терапию. Эти все методы они направлены на то, чтобы снять воспалительный процесс, повысить иммунитет у ребенка. Физиотерапевтические процедуры, они важны как в поликлинике, так и в домашних условиях. И все многие мамы, которые проходят у нас лечение, они в этом убедились. Даже если забывает педиатр назначить их то э, мамочки сами приходят к нам и просятся на процедурки. Мы им назначаем, э, консультируем, и, потому что это очень э, важно в лечении любого заболевания.